Здравствуйте, дорогие друзья! На нашем канале сегодня рубрика «Ветеринарные вопросы», и мы с вами в зооветеринарном центре «Зоомир». Сегодня наша беседа посвящена лечению диареи у животных. А помогать нашему ветеринарному врачу его ассистировать будет вот такая вот прекрасная кошечка-крошечка, которой очень нужен любящий хозяин. Если вам понравилась наша крошка, вы можете позвонить по телефону, указанному в описании под видео. А сейчас послушаем ветеринарного врача. Диарея – это частый, мягкий или жидкий стул. Причиной диареи может быть как простой переход на новый корм, так и причинами могут быть серьезные заболевания внутренних органов. Диарея бывает длительная и кратковременная. Конечно же, один эпизод жидкого стула у животных не несет никакой угрозы жизни, но если же это повторяется систематически, то, возможно, есть более серьезное заболевание. Причинами диареи могут быть глистная инвазия, то есть наличие глистов в желудочно-кишечном тракте, также инфекции, бактериальные или вирусные, изменения в рационе, например, переход на другой корм, также стресс, как и у людей, так и у животных, беспокойство и стресс может вызвать диарею. Также кишечное воспаление, то есть колиты и энтериты, заболевания печени, поджелудочной и щитовидной железы, также новообразование в органах пищеварения, возможно также диарея на прием каких-либо лекарственных средств, либо же попадание токсинов. Например, на антибиотики очень часто бывает такая ситуация, как диарея. Аллергические реакции и проглатывание инородного тела, кульков, игрушек, в общем, любой инородный предмет, попавший в желудочно-кишечный тракт. Иногда диарею разделяют на два вида – тонкокишечная и толстокишечная. Тонкокишечная диарея характеризуется частым актом дефекации до 3-5 раз в день. Животное при этом не напрягается, но у таких животных может быть еще дополнительно рвота, развивается быстрее обезвоживание и потеря в весе. Плюс ко всему при тонкокишечной диарее возникает образование газа, излишнее газообразование. Мы наблюдаем урчание в животе. Толстокишечная диарея. Акт дефекации происходит более 5 раз в день. Вместе с этим может выделяться кровь, а также слизь. Животное при этом напрягается, но рвоты и у таких животных не бывает. И также признаков обезвоживания они развиваются очень медленно. Одним из самых опасных признаков диареи – это обезвоживание. Его симптомы – жажда, слабость, животное вялое, отказывается от корма, сухие слизистые оболочки, запавшие глаза, снижение эластичности кожи. Нужно учитывать, что быстрее всего обезвоживаются маленькие котята и щенки, пожилые животные, а также животные маленькие по размеру. Диагностика производится клинический биохимический анализ крови, а также УЗИ и анализ кала. Если животное в целом выглядит здоровым и у него нет признаков обезвоживания, то рекомендована голодная диета 12-24 часа. При этом обеспечить ему обильное питье и дачу сорбентов. Если через 24 часа понос прекратился, можем начинать потихонечку его кормить. Это должна быть пища нежирная и которая легко усваивается. Например, можно куриная грудка и рис. Далее, если после кормления диареи не происходит, тогда мы можем переводить его на привычный для него корм. Если же диарея продолжается более 2 дней и мы видим признаки обезвоживания, то немедленно обращаемся к ветеринару, который поможет нам медикаментозно. Это будут инфузионные терапии, антибиотики, противовоспалительные препараты и препараты, поддерживающие жизнеспособность животного. Профилактика заключается в том, чтобы кормить животное качественной пищей, регулярно вакцинироваться ежегодно, также проводить дегельминтизации, даже если животное не выходит из дома, раз в 3 месяца для взрослых животных и раз в месяц для котят и щенков до 6 месяцев и затем раз в квартал. Дорогие друзья, если вашему питомцу понадобится помощь ветеринарного врача, то в зооветеринарном центре «Зоомир», в котором работают все высококвалифицированные врачи, вам всегда помогут. Все координаты, телефоны, время работы будут указаны в описании под видео. Здоровья вам и вашим питомцам!